Всем привет, уважаемые зрители канала. Сегодняшний мой выпуск посвящен радостному событию. Мы наконец-то победили стук в подвеске. И у нас машина теперь ездит прямо как новая. Сегодня я расскажу, как мы к этому шли, как мы это решили. Поищем запчасти в интернете. Ну и расскажу немного про гарантию, что я, в общем-то, на своей шкуре прочувствовал и набрался опыта на будущее. Надеюсь, что мой опыт кому-то пригодится. Те, кто давно смотрит мой канал, отлично знают, что машина у меня из первых партий 2019 года, купленная практически с конвейера, как только они пошли. И у нее была с самого начала проблема, у нее стучало рулевое. В прошлом выпуске я рассказал, как нам удалось эту проблему решить. Все-таки мы допилили дилера, и он нашел источник стука на руле. Был протянут болт электроусилителя верхний, который находился за приборным щитом. Они разобрали панель, добрались до него, протянули всю рулевую колонку вместе с электроусилителем. В итоге стук на руле устранился, и после него сразу отчетливо стал прослушиваться стук по подвеске. Сразу же практически по выезде стало слышно, что стучит подвеска, которая, что этот данный стук подвески, он маскировался за стуком руля. Когда стук руля исчез, его стало отчетливо слышно, стало понятно, что он идет где-то с нижней части. Ощущалось слева, но поскольку ты водитель, тебе все кажется, что слева, понять было достаточно сложно. Один из моих подписчиков, я надеюсь, что это подписчик, он мне написал на канале, что, скорее всего, это шаровые, и поделился печальным опытом, что у него две шаровые повредились. Одна повредилась, на одной из них повредился пыльник, ее случай признали негарантийным. Вторую поменяли, ему повезло, пыльник остался целый, и ему поменяли ее по гарантии. Повезло действительно, потому что цена-то на все это дело, как я потом покажу, совсем не маленькая. И если находится дефект на пыльнике, то платишь ты сам. В итоге, из-за этого стука в подвеске наша любимая дорога в школу, по которой мы ездим от 4 до 8 раз в день, превращалась вот в такую вот канонаду. Можете сами послушать. Как вы могли слышать, стук раздается адский и даже до мурашек по коже, как будто сейчас что-то отвалится. Ну и как выяснилось, все-таки опасались мы не зря, и в итоге причина была найдена. Я записался опять туда же, в Сибтрансавто Новосибирск, чтобы они наконец-то добили машину и устранили мне все стуки, как я надеялся, по гарантии. Но получилось не совсем так, как я хотел. Сначала была проведена диагностика, предварительная, путем проезда на автомобиле по неровностям. Мне удалось, как обычно, уже в последнее время, удалось убедить мастера, что стук есть, он его услышал, он услышал его явно. Причем ему даже показалось, что стучит даже справа. Хотя выяснилось, что все-таки проблема в итоге в левой шаровой. Поначалу я обрадовался, но все, проблема найдена. Сейчас мне поменяют шаровую за бесплатно, и я поеду домой довольный. Но нет, мне сказали, на шаровой обнаружена трещина пыльника. А поскольку на пыльнике гарантия не распространяется, а пыльник является частью шаровой, соответственно, и на шаровую гарантия не распространяется. И ремонт и замена будет за ваш счет. Показали мне эту шаровую, показали эту маленькую дырочку, я вам ее сейчас покажу. Вот так выглядит снятая шаровая опора. Вот. А вот здесь у нее, вот здесь вот, у нее
Вот такая огромная трещина. Прям огромная. Просто в клочья разорванный пыльник. Специалисты из Сибтрансавто Новосибирск мне сказали, что вот из-за этой дырочки за 2 недели по сухой погоде шаровую раздолбило просто в хлам. Вот так вот. Будем знать. Сейчас мы ее покачаем. Так вот она стучит. То есть вот так вот она, по мнению специалистов из Сибтрансавто, разбилась за 2 недели. Из-за вот такой вот дырочки. Что-то мне как-то это все странновато. Ну вот я снял пыльник, убрал смазку. Вот так вот выглядит шар. Шар уже весь проржавел. Ну, вряд ли по сухой погоде за 2 недели он бы дошел до такого состояния. То есть это определенно, ну, очень давно все было. Разбита вот так вот она. То есть степень износа, ну, просто катастрофическая у нее. Оттуда и такой стук был. Я никогда не поверю, что можно было не увидеть вот это вот при осмотре. Хотя мне заявили, что шаровые осматривали. Это было буквально за 2 недели до этого, когда я приезжал со стуком на руле. Сказали, шаровую мы осмотрели, все на месте, все нормально, все остальное просмотрели. И как можно было вот это не увидеть? Вот как? А если бы она выскочила на дороге, да или на трассе? Ну вот кому интересно здесь стоимость работы и каталожный номер самой шаровой. Потому что на самой шаровой каталожного номера нет. Вот такой вот каталожный номер у нее. Кому будет интересно искать где-то отдельно. А я все-таки рекомендую искать и покупать отдельно. Это будет дешевле и держать их в запасе. Потому что я еще книжку не смотрел. Но склонен верить все-таки, что гарантии на пыльник нет. Соответственно, гарантии нет на шаровую. Кто их будет смотреть, эти пыльники? Чтобы его посмотреть, это надо шаровую снимать. Никто их, конечно, снимать не будет, эти шаровые. Пока она не застучит. А застучит она, значит, уже пыльнику хана. То есть, очень такая вот интересная система ниппель получается. Вот сказал, что... Я же говорю, ну это не порыв, это же износ. Да, износ пылью, грязью. Он не учитывается. Какая здесь пыль, грязь? Ну это 100% мороз порвалось. Просто разрыв, мороз. Вот и все. Теплый пыльник так никак не порвешь. Это никакая не пыль, не грязь. Просто лопнул мороз сильный. Так что в мороз поаккуратнее. Ниже 40 лучше ездить потихонечку, без сильной раскачки подвески. Иначе получится, как у нас, вот и стойка, и пыльник на шаровой. Пыльник съемный. Возможно, можно от чего-то его подобрать, заменить. Но пока еще я этим вопросом не озадачивался. Ну а шаровую на выброс, как для образца. Если буду где-то заказывать, значит, принесу. По виду она симметричная. То есть левая, правая. Не должна она отличаться. Шенгенциркулем не мерил, но я никакой асимметрии в ней пока не нахожу. Если что-то найду, то обязательно об этом скажу. Ну и надо еще посмотреть. Обязательно забью артикул и посмотрю, как они в магазины идут. Левая, правая или все-таки универсальная, просто шаровая опора и все.
Ну и вот, посмотрев на артикул шаровой опоры, посмотрев ее ужасную цену, которую мне предложил дилер. Что он там предложил нам? Ага. 5340. 5340. Отлично. За столько мне продали шаровую в официальном сервисе. Так, мы переходим. Забил я его в поисковике в Яндексе. Просто вот так вот тупо. Вот. Что я вижу? Куча предложений, включая Exist. Давайте посмотрим. Так, на выбор я пооткрывал. Так, вот есть сайт такой, Кит Запчасти. Здесь предлагают эту шаровую опору за 1210 рублей. Ага. Ну ладно, допустим, она не оригинальная. Возможно. Возможно, и оригинальная. Откуда нам знать? Ладно, посмотрим на Exist. Этим я доверяю, по крайней мере. 4375. На 1000 дешевле. Ну, в общем, как и стойка была тоже. На 1000 дешевле. Угу. Ну и чисто поржать забил на Алиэкспрессе. Это же модно. Покупать все на Алиэкспрессе. Заходим. Вау. И видим целую кучу предложений. Мне понравилось вот это вот предложение. За 402 рубля с бесплатным возвратом, если не подойдет. Выглядит прям один в один. Не знаю. Вот за 593. Вот написано оригинальное. 1075. Вполне возможно, кстати. Есть вот подороже, с каким-то модным пыльником. Вот это вот. Подороже. Вот, за 717. Ну, в общем, выбора полно. По шаровым опорам. Это к тому, что на китайский автомобиль нельзя достать запчасти. К разговору. Оказывается, можно и даже очень. То есть, получается, по факту, можно с Алиэкспресс заказать 5 шаровых. Причем, как я понял, они левая и правая одинаковые, судя по тому, что вот у них нету нигде разновидности. Левая, правая. И на самой шаровой нету маркировки левая, правая. Обычно left, right, LR набивают. Нету такого. Значит, она универсальная. Идет на обе стороны. Это очень хорошо. Вот, значит, могу посоветовать владельцам, у кого уже пробеги подбегают там 30 тысяч и больше, просто в запас, ну, как минимум одну купить, чтобы она была вот на такие случаи. Потому что, ну, поменять шаровую работу несложно. Это могут сделать, ну, на любом СТО. Чем ехать к официалам, где вот ты просто тупо 8 тысяч отдашь. Гарантии по факту нет. Потому что, ну, что, пыльник, на пыльнике естественный износ. На естественный износ пыльников гарантии нет. Вот так вот. Ага, обратите внимание, зашел в Exist в закладку аналоги. Вот предлагают на эту же шаровую пыльник. То есть даже смысл, может быть, кто вот в суровых зимних условиях эксплуатирует, на каком-то пробеге тупо поменять пыльник на шаровый. Всего цена вопроса 222 рубля. Ну, я не думаю, что там где-то в гараже на СТО там много денег за это возьмут. Ну, а вот, собственно, и пункт, который объясняет, почему мы должны ремонтировать подвеску за свой счет. Замена деталей естественного износа не покрывается гарантией, если инцидент вызван нормальным износом деталей в ходе эксплуатации автомобиля, связанным с пробегом, географическими или климатическими условиями, кроме случаев, являющихся следствием возникшей неполадки. Если деталь, подверженная естественному износу, состоит из нескольких элементов, то все эти элементы считаются деталями, подверженными естественному износу. Как это читать? Читается это так. Мы вам продали хороший автомобиль, который весь проверили. И если никаких косяков на нем сначала не было,
Значит, все, что сломалось, все сломалось по вашей вине. Это абсолютно то же самое, что делают корейцы. То есть ничего нового здесь китайцы не придумали. Они себя перестраховали от лишних расходов по полной схеме. Ну, винить их в этом как бы достаточно тяжело. У каждой компании своя политика. Но для владельцев важно изначально знать, что все дефекты ходовой по факту, так или иначе, они будут лежать на плечах владельцев, даже если гарантия еще не кончилась. Особенно если пробеги уже достаточно большие, если гарантия заканчивается. Тут все можно спокойно списывать на естественный износ, особенно если суровый климат, а у нас почти везде суровый климат. Поэтому имейте в виду, если у вас есть какие-то претензии к подвеске ходовой на уже приличных пробегах, стоит, наверное, подумать, ехать к официальному дилеру, в официальный сервис, или все-таки по стандартной схеме заехать в гараж и все сделать. Тем более, что, как мы видим, детали в свободном доступе есть, цена любая, как, в общем-то, на любой автомобиль, от самой дешевой и до самой дорогой оригинальной. И все равно это будет дешевле, чем у официалов. То есть существенно дешевле. То есть доходит до того, что за одну шаровую, купленную у официалов, можно купить 10 левых. И каждый месяц их менять. Шутка. Ну, в общем, как... Сказать, что я не разочарован данной ситуацией, ну, было бы, наверное, неправдой. Конечно, разочарован в таком положении, когда все-таки потраченные деньги, хочется понимать, кто виноват и что делать. Но, с другой стороны, давайте разберемся. Все, кто смотрит мой канал, отлично видят, в каких тяжелых условиях эксплуатируется машина. В начале ролика все видели, по каким дорогам мы ездим. Сейчас вот можете видеть, как у нас началась зима, какие у нас дороги, какая у нас слякоть. Когда начинается зима, да и в принципе у нас зима практически полгода. Соль, грязь, песок, сильные морозы. Один из моих подписчиков или зрителей канала просто где-то написал мне в комментариях: наверное, у вас на севере все суше и меньше посыпают. Ну, во-первых, у нас не такой уж север, у нас практически та же широта, что и у Москвы. Разница только в том, что у нас климат очень суровый. Летом у нас бывает плюс 40, зимой минус 50 спокойно, бывает полгода зима. Зима бывает теплая, зима бывает холодная, точно так же, как, в принципе, у нас везде по России. Полно слякоти, постоянно сыпят, постоянно льют какую-то гадость, пескосолевая смесь, разбитые дороги. Все это, конечно, сказывается на износе ходовой подвески. И понятное дело, что каждый производитель хочет от этого отстраниться. Но вот, скажем, на Дастере, на моем, возьмем его, так скажем, как образец, как давно проверенный, надежный аппарат. Мне на 45 тысячах поменяли в круговую стойки стабилизатора и заменили правый рычаг, или правый, или левый, сейчас врать не буду. Один рычаг шаровый в сборе. И все это сделали по гарантии. Я не буду врать, в каком состоянии там были пыльники, возможно, они были целые. Но, тем не менее, по гарантии мне это заменили. Шаровый стучал на 45 тысячах у меня на Дастере. То есть здесь сейчас пробег уже идет к 40. Ну, в общем, наверное, да, маленько повлияло то, что... Не маленько, а, наверное, хорошо повлияло то, что был порванный пыльник. Пыльник, скорее всего, лопнул прошлой зимой, когда были сильные морозы, когда было за 40. Вы смотрели этот ролик у меня на канале. Кому интересно, можете его посмотреть. Зимний запуск. Мы практически неделю, если не больше, ездили вот в таких условиях, с такими жуткими морозами. 39, 40, 42, 43. Вот это, конечно, тяжелые условия для резины, для всего. И, конечно, тут надо учитывать, что автомобили из Поднебесной еще не настолько адаптированы.
к нашим условиям, к нашим сильным морозам. Пыльник вот на ощупь, я честно скажу, пыльник жестковат. Пыльник жестковат. Но, тем не менее, вот они ходят на моей шаровой, на другой, он, скорее всего, целый. Хотя так и хочется теперь его проверить. Вот если проверю, то обязательно сниму видео, покажу вам. Вот как-то так. Ну а пока машина работает прекрасно. Сбитая, плотная, без всяких посторонних стуков. Так, как она должна работать. Так, как она даже с Навиа не работала. Всего-то надо было найти причины и устранить их. Вот супруга довольная до ужаса. Прямо не может нарадоваться, как ведет себя ее любимая машинка. Вот. Ну и я, соответственно, доволен. Потому что эта проблема постоянно меня донимала. И постоянно крутилась в голове, что надо ее решать. Теперь она решена. Плюс я хорошего опыта набрался в ее решении. И да, дальше продолжая изучать тему по шаровым опорам, я выяснил, ну и внимательно посмотрев в листок, узнал, что шаровые опоры для F7 и для H6 того самого первого поколения, который у нас очень давно продавался с 2015 года, они идентичные. Видимо, именно поэтому такая разная цена. Что та, на которой написано, что она для F7, она стоит 5000. А точно такая же, абсолютно один в один, которая идет для H6, она стоит там 1500. Ну, вот вся разница, похоже, в них. Но этого мало. Я что-то стал смотреть, интернет-то картинки загружать, и увидел еще одну интересную вещь. Шаровая опора от Honda CR-V один в один выглядит. Вот практически не нашел я не то что 10 отличий, вообще ни одного отличия не нашел. И было бы интересно эту тему проверить. Потому что если подвеска, то что подвеска задняя у F7, она абсолютно полностью соответствует, и у старого H6, абсолютно полностью соответствует Honda CR-V, там все взаимозаменяемо. Не исключено, что и шаровые опоры тоже подходят от Honda CR-V. Если кто-то из подписчиков или зрителей канала эту тему проверял, отпишитесь, пожалуйста, в комментариях. Будет очень интересно изучить эту тему. Опыт, конечно, дело хорошее. И он в будущем пригодится. И, скорее всего, уже в будущем такие суммы затрачиваться однозначно не будут на ремонт. Потому что, ну, это, конечно, ни в какие ворота. Замена шаровой 8000. Я к таким суммам не привык. И, конечно, на будущее буду какие-то искать другие варианты решения данной проблемы. Но больше всего меня в этой ситуации напрягает даже не деньги, а напрягает то, что мне было заявлено 2 недели назад, до того, как вот все это сделали, что машина была проверена, вся подвеска была перетрясена, и что претензий к ней никаких нет. Что вот все, что было неисправно, это вот этот вот болт не протянутый. А в итоге получается, что в машине был дефект, практически аварийный, который мог привести не просто к какой-то аварии или к ДТП, а реально мог привести к трагедии. Понятно, что очень большой объем работ. Понятно, что каждой машине нельзя уделить массу внимания. Но проверить ответственные узлы – это прямая обязанность. Прямая обязанность. Тем более приехал человек, клиент, с жалобой на стук. Что-то нашли, а опасное, аварийное не нашли. И еще же меня обвинили, что это я вот порвал пыльник на этой неделе. И вот у меня буквально там за неделю разбило шаровую так, что в хламину. Это можно сказать, я не знаю кому, ну какому-то новичку там неопытному, какой-то женщине, которая в технике не понимает. Но я водитель с 30-летним стажем, я сам занимался очень долго ремонтом автомобилей. Мне зачем вот эту ерунду говорить? Ребята, ну это ваш косяк. Ну так и скажите, да, прокосячили, извините. Но нет, такого в Сибтрансавто Новосибирске я не услышал.
Поэтому к этим ребятам я больше точно не поеду. Даже на ТО. А смысл от такого ТО, если они явные косяки не просматривают, даже когда на них жалуются? Так что будем искать другие способы. Будем искать выход из проблемы. Слава богу, у нас дилерских центра 2. На этом я с вами прощаюсь. До новых встреч. Буду держать вас в курсе эксплуатации данного автомобиля. Всем всего хорошего. До свидания.